Няшки купили вот такие для суставов. Забота о суставах. Так, Дуня, не трогай ты щеночка-то. Ей не до тебя сейчас. Так, вот такой амоксициллин. По таблетке 2 раза в день. И уколы. Уколы. Аскорбинка. Натрий и глюкоза. Это капельницу. Глюкоза, натрия хлорид и аскорбинка. Уколы. Капельницу точнее. И плюс еще одни лекарства, которых сейчас пока не купили. Завтра нам из ветеринарной аптеки. Вместо капельницы будем делать уколы. Ну что ж, моя хорошая. Будем тебя лечить, мое солнышко, да. Вот не оставляйте собак на улице в морозы. Вот, пожалуйста, вам результат. Смотрите по самим щенкам. Ладно там днем, но на ночь на сильный мороз не выходите. Зачем оставлять, вы мне объясните? Вы заболели, ветеринары лечили, а потом умирали и других собак покупали. Нет. Вы смотрите сами за своими щенками. Ну какая. Она даже сил нету. Будем делать уколы.